Привет, YouTube! Подписывайтесь на мой канал, мне будет очень приятно. Надеюсь, вам тоже это сделать. Хочу поговорить о кашле у младенца. Что делать, если ребенок кашляет, и что нужно дать от кашля? Младенца, к сожалению, от кашля ничего не дашь, потому что все препараты с красителями очень сильно могут вызвать аллергию. Поэтому если младенец начал кашлять, а у меня малышка кашляла 1,5 месяца очень сильно, и у нас был бронхит, дома это горчичники. И, конечно, детские горчичники, возможно, тоже будет немножко рановато. Небольшие дозы, прогревание грудки, смазывание кремиками, есть эвкалиптовые разные, доктор Тайс, есть гомеопатические бронхиплантага, закутыванием простыночки. Так как ребенок маленький, там достаточно немножечко погладить, попростукивать, поносить, массажики поделать. Очень легенький, совсем легенький, потому что малышка совсем маленькая. Попереворачивать. И это делать как можно чаще, чтобы ребеночек мог бронхами немного как-то справляться с проблемой кашля, расслаблять их и хоть как-то откашливать. Препараты, никакие не дашь, ни один сироп. В общем, это проблема, конечно, но если уже такое случилось, то я считаю, что это самое максимально оптимальное, это массажики, это теплее грудь. Можно еще что? Можно малышке, если уже совсем критично, нет никакого сдвига, чтобы не было риска воспаления, конечно, каждый день вызывать врача. Доктор обязательно должен контролировать ребенка с кашлем, с бронхитом. И прослушивать. Если что-то есть, какие-то ему не понравились изменения, то, конечно, лучше уже медикаментозно. Это ставить системки внутривенно. Это уже такая история серьезная. Капельницы, возможно, даже антибиотик. Но это если действительно уже есть проблема с легкими, и это необходимо для малыша, и она сам ребенок не выкарабкается. Что касается детей старшего возраста, здесь можно ингаляции делать. Кстати, для младенца небулайзером тоже очень даже можно. Это щелочные, декасанчиком, физраствор. Постоянно делать щелочные ингаляции. Можно также боржоми без газов с физрастворчиком, если у вас есть небулайзер. Забыла сказать, это, кстати, очень важно. Если ребеночек постарше, помимо ингаляции небулайзером, декасанчиком, масличко туда, если он не аллергик, эвкалиптовое, есть, можно даже немного звездочки добавить, хотя потом тяжело мыть саму колбочку для жидкости, емкость, можно. Можно подержать, попытаться над картошечкой, можно над паром воду нагреть, горчичники хорошо идут, ребенок больше двигается, давать ему возможность двигаться, откашливать, и сиропы. Сироп это алтейка от кашля детская, самая простая, если что-то брать поэффективнее, может быть подороже, и лечиться препаратами, я бы советовала, конечно, немецкий препарат Умкалаба называется, просто невероятный препарат. Он продается, к сожалению, только в Германии, но его можно давать деткам от года. Очень классный состав, эффективный, он полностью на растительной основе. Второй препарат и не вызывает аллергии. Второй препарат мне посоветовали здесь, в Болгарии, тоже на растительной основе. Я купила 2 штуки с собой в Украину забрать. Green Tooth называется. Его тоже можно деткам от года, по-моему, лет 1,5 лет. Тоже полностью на растительной. Посмотрим, как эффективен. Но он очень популярен, его максимально разбирают в Болгарии. И не остаются в аптеке, как сами болгары. Так я вижу, поприезжали из других стран. В общем, хороший препарат. Что еще от кашля? Можно редьку черную с медом, если нет аллергии. Очень хорошо. Я сама когда-то себя вылечила так. Оно долго, но эффективно. Можно чай с матемачихи заваривать, чтобы откашливать. Можно козьим жиром. Мне помогает это натуральный козий жир. Сделать сетку на груди, между лопатками, замотаться полностью с головой, пропотеть. И утром вы будете уже как огурчик, начнется мягкий кашель, и вы начнете откашливать. Бронхит не любит застоя, не любит переохлаждения, все должно быть теплее. И не забывайте, что бронхит вещь длительная, то есть 2 недели вы будете лечить. Если это инфекционного характера, то есть бактериального, то там, конечно, наверное, возможно, понадобятся антибиотики. Но это опять-таки вы должны обсуждать с врачом.
точно сдать анализы, которые подтвердят, что необходим антибиотик. Желательно еще сделать снимок, и тогда после этого только начинать прием. Просто так, потому что вас напугали, опуститься на легкие, я бы не советовала. Ну, вот такие небольшие препараты от кашля, что нужно сделать. Вот так, в принципе. Кашлю еще помогает хвоя, поэтому старайтесь быть в хвойных лесах. Вы выезжайте всей семьей на даче, в лес за грибами, либо просто на море, где есть хвоя, дышите глубже и отдыхайте. Пока!